Иван Крылов, кукушка и орел. Орел пожаловал кукушку в соловьи. Кукушка в новом чине, усевшись важно на осине, таланты музыки свои выказывать пустилась. Глядит, все прочь летят. Одни смеются ей, а те ее бронят. Моя кукушка огорчилась, и жалобой на птиц к орлу спешит она. Помилуй, говорит, по твоему велению я соловьем в лесу здесь названа. А моему смеяться с нею пенью. Мой друг, орел в ответ, я царь, но я не бог. Нельзя мне от беды твоей тебя избавить. Кукушку соловьем чистить я мог, но сделать соловьем кукушки я не мог.